Добрый день, хотим вам представить каминокомплект Astov. Установлена в этом комплекте каминная топка Astov 53×57. Это не просто отдельная стоящая топка, это готовый комплект с облицовкой. Какое преимущество у данного камина? Здесь вы приобретаете готовый комплект, вам не надо вызывать отдельных бригад для отделки будущего короба теплоизолирующего. Вы получаете уже готовое решение. И монтажник, монтируя данный камин, собирает конструктор из теплоизолирующих плит с отделкой. Выводится дымоход через кровлю. Такой комплект собирается за 2 дня максимум. Если вы рассматриваете большие камины, топки, но не хотите уходить в долгострой, обращайте внимание на продукцию Astov Aplит.